Всем привет! Сегодня я расскажу подробно, как я вязала вот эту накидку. Связана она из пряжи от Siam Lana Fressa. Состав здесь 50% мериносовая шерсть, 50% хлопок, в моточке 50 граммов, длина нити 95 метров. Номер цвета у меня 3721. Здесь рекомендуют спицы 3-4. Я вязала спицами 4,5 миллиметра. Под видео я оставлю ссылку конкретно на эту пряжу, которую я получала из интернет-магазина Пряжа Су. Также на сам магазин там будет скидка. И промокод, который вы сейчас увидите на экране. И также я оставлю этот промокод в закрепленном комментарии и, естественно, в описании к этому видео. И ссылка на держатели, которыми я пользуюсь при вязании всех своих изделий. Итак, связана накидка единым полотном, швов здесь нет. Я сначала, как обычно, расскажу общие какие-то параметры, размеры назову, и затем уже я подробно все по петлям и рядам, по порядку работы полностью все расскажу. Связана накидка начиная от полочек. Затем полочки вяжутся снизу вверх, затем набираются петли горловины, но это я сейчас так в общем прямо рассказываю, я подробно расскажу, сейчас сильно останавливаться не буду. И затем уже полочки и горловина вяжутся по спинке сверху вниз. Поэтому для подобного изделия выбирать узор нужно такой, который одинаково выглядит как при вязании сверху вниз, так и при вязании снизу вверх. В данном случае выбранный мной узор отлично справился с этой задачей. Ну, раз я заговорила за узор, давайте что касается схемы. Схема вот такая. Я не стала показывать этот узор, как его вязать. Он абсолютно простой. Вы сможете сделать скриншот себе и пользоваться этой схемой. Здесь только лицевая и изнаночная петля. Еще эти узоры, подобные узоры, называют теневыми узорами. Это самые простые узоры, какие только существуют, ну, не считая лицевую гладь или изнаночную гладь. Итак, что касается узора. Раппорт узора в ширину составляет 6 петель. Количество петель, которые вы набираете, должно быть кратно 6 плюс 3 петли для симметрии узора. То есть 6, 6, 6, 6 и плюс 3. В высоту повторяются с 1 по 12 ряд. Здесь на схеме указано 18 рядов, но повторяются с 1 по 12, так как 13 он уже подобен 1, 3 такой же, как 15, 5 такой же, как 17. Поэтому я не знаю, почему здесь так указали. И что касается планки, вот здесь указано это с другой модели схема, но в принципе у меня также планка идет цельновязанная. Вот эта планка резинкой 2 на 2, она цельновязанная. Здесь указано вот эта полосочка и 19 петель, где написано, это 19 петель планки. У меня здесь 20 петель, так как у меня 18 петель резинки и 2 кромочные петли, в сумме 20 петель. Остальное все так же. Кроме того, сейчас я буду рассказывать по количеству набранных мной петель, и здесь полочки, одна левая, другая правая. По узору сразу сейчас скажу, чтобы потом не останавливаться. Одна планка по лицевой стороне, одна полочка по лицевой стороне начинается узор после планки. На левой полочке узор вяжется. Мы же вяжем справа, вот так вот, да, ряд идет. Здесь в конце планка. Узор, а потом планка. Здесь сначала планка, потом узор. И здесь, почему я на этом акцентировала свое внимание, здесь при расположении самого узора нужно учитывать именно расположение узора возле планки. То есть вот смотрите, вот здесь идет планка,
И рядом, если посмотрим, не будем смотреть первый ряд, он лицевыми петлями вяжется. Вот где начинается уже сам теневой узор. Вот здесь возле планки 5 изнаночных, в конце 2. И если мы набираем, например, на одну полочку, да, мы набираем 2, потом в конце будет 5 и планка. А на вторую полочку планка же вот здесь, поэтому нужно узор как бы перевернуть в зеркальном отражении. То есть возле планки должно быть 5, а здесь 2 по краю. Перемещаем планку, ну, переворачиваем, можно сказать, узор. Я думаю, понятно, просто ориентируйтесь при расположении петель именно на планку. Давайте на самом полотне посмотрим. Вот планка, потом узор. Вот возле планки 5 изнаночных. Здесь узор, потом планка. Возле планки 5 изнаночных. Мне кажется, я слишком много на это оставила времени. И также здесь узор, как я сказала, резинка 2 на 2. Все. Других узоров здесь нет. По нижней части нет никаких узоров. Вернее, как, тоже резинка 2 на 2. По боковым частям, по боковым сторонам нет никакой обвязки. Здесь просто двойная кромочная петля. Вот я как вязала, так на этом это все и закончено. При желании, конечно, можно обвязать, но этот край выглядит очень хорошо и не требует какой-то обработки. Поэтому я оставила все это так. Что еще мне понадобилось? 4 вот такие большие пуговицы. У них оттенок, вот этот, он точно такой же, как оттенок самой пряжи. И заколка. Я как-то показывала в одном из видео, что я покупала вот такие заколки. На самом деле существуют вообще специально такие вот, как их называют, не заколки, забыла, вылетела из головы, извиняюсь. Вы поняли, о чем я говорю. В моем случае это заколка для волос, но она отлично сюда подходит. Те, которые идут именно для вязаных изделий, у них нет вот этих зубчиков, а больше они ничем не отличаются. Но такие я, к сожалению, не нашла, и поэтому использую просто заколку для волос. Здесь она, кстати, этими зубчиками очень хорошо вот так фиксируется. Затем вот так, и все. Отлично держит. Это я купила просто в магазине у нас в городе, где продаются заколки для волос. Сейчас я назову все параметры в сантиметрах, и на вот эти размеры, которые я сейчас назову, размер, в принципе, универсальный, подойдет на несколько размеров, ориентируйтесь на те сантиметры, которые я сейчас назову, и на этот размер у меня пряжи ушло 540 граммов. Вернее, пряжа, можно сказать, чуть больше. Вес этой накидки сейчас, вес именно уже готового изделия, без пуговиц я взвешивала 540 граммов. Пряжи плюс там хвостики и так далее. Пусть 550, то есть моточки 50 граммов, 11 моточков нужно точно. Если вязать такой же размер. Если меньше, то, соответственно, пряжи меньше. Пуговицы здесь я пришила. Петель здесь нет. Они просто вот так я сложила. Сверху полочка, снизу спинка. И насквозь пришила. Так как расстегивать я их не собираюсь, она и так здесь довольно широкое расстояние. Но это все-таки накидка, а не кофточка. Нет смысла здесь делать какие-то петли, тем более под такие огромные пуговицы. Если по расстоянию, что касается, то первую я пришила на 2-й раппорт узора, а вторую пуговицу на 7-й раппорт узора. Здесь это, конечно, я просто на себя надела и маркерами отметила, где мне хочется их сделать. Все, сделать их можно, пришить их можно хоть где, а можно, кстати, и вообще не пришивать. Она и без пуговиц не спадает и смотрится, сидит очень хорошо и комфортно.
Здесь нет никаких скосов плеч, хотя вот если вы посмотрите вот так, то впечатление такое, как будто здесь связаны скосы плеч. На самом деле нет. Здесь только скос идет по боковому краю. Как вот так положить? Вот так, если ровно, так сейчас, вот так ровно положу, и будет видно. Вот снизу идет увеличение, потом по спинке, наоборот, на уменьшение. Все это сейчас расскажу. Почему так получается? Потому что отличается плотность вязания в высоту резинки и вот этого узора. Ну и кроме того, конечно, за счет вот этих боковых прибавлений, убавлений всегда получается так, что оно как бы спадает вниз, и здесь не нужно никаких скосов плеч вывязывать. То есть это, по сути, вяжем квадраты, прямоугольники, вернее, и простейшее изделие, если не считать вот этой планки, хотя здесь тоже никаких сложностей нет, это все очень просто вяжется. И теперь я расскажу в сантиметрах. Значит, что касается сантиметров. Ширина моей полочки в нижней части, вот здесь я измеряла, так как начинаем вязание именно отсюда, 37 сантиметров. Дальше. Вот здесь от плеча, не считая планки, от плеча до самого края, уже это самая широкая часть, здесь 55 у меня сантиметров. Ширина спинки, это конец уже вязания, так как спинку мы вяжем сверху вниз, и ширина вот этого полотна по нижней части у меня получилось 83 сантиметра. Ширина планки примерно 7 сантиметров. Здесь измерить очень трудно, так как растянешь, будет и 9. Я примерно так вот сложила, не растягивая, расправила, вот так слегка измерила, 7 сантиметров получилось. И так как здесь я потом продолжаю вязать планку, вот здесь 14 сантиметров, горловина 14 сантиметров. Теперь я расскажу подробно, с чего я начинала вязание, как я это вязала и чем закончила. Начала вязание с первой полочки. Неважно, правую вы будете, левую полочку вязать. Я начинала с правой полочки. Петли распределила так: 2 кромочные, 18 петель резинки 2 на 2. Дальше резинка тоже 2 на 2, и в конце 2 кромочные. Я и с бокового края вязала 2 кромочные, и по планке 2 кромочные. Для того, чтобы край был поплотнее и выглядел завершенным, можно так сказать. Итак, 82 петли провязала так резинку 6 рядов, затем планку так и продолжаю вязать, 2 кромочные, 18 петель резинки. На оставшихся петлях вяжу узор, у меня получилось здесь 61 петля узора и 2 кромочные в конце. И теперь, так я вязала прямым, если что касается края, где планка, здесь никакой вырез горловины не вывязывается, вяжется все полностью ровно. По боковому краю я делала прибавления. Всего я сделала 20 прибавлений, прибавляя по одной петле с краю, после 2 кромочных из протяжки поднимала петлю, 20 раз прибавила в каждом 6-м ряду. Первое прибавление я сделала в 7-м ряду от начала вязания узора. Вот после 6 рядов резинки начала вязать узор, и первое прибавление в 7-м ряду. Затем в 13-м, 19-м, 25-м, 31-м и так далее 20 прибавлений в каждом 6-м ряду. Всего от начала вязания узора таким образом я провязала полочку
126 рядов. Здесь у меня получилось после 20 прибавлений. Так. 103 петли. Значит, я не сказала, извиняюсь сразу. После резинки в первом ряду узора я прибавила 1 петлю, так как мне для узора нужно было не четное количество петель, а для резинки четное. Значит, 82 петли здесь, 1 прибавила в начале вязания узора, 83, 20 петель в процессе вязания я прибавила, и получилось 103 петли. Дальше связала вторую полочку, аналогично, только вот в зеркальном отражении расположения узора. Такие же прибавления уже здесь, если мы на правой полочке их делаем в конце лицевого ряда, то на левой полочке в начале лицевого ряда. В таких же рядах такое же количество, тоже 126 рядов провязала. И эти петли я временно оставила на лесках, закрепила. Дальше отдельно вязала вот эту планку. Так, если положу, значит, петли боковые не трогаем, вяжем планку. В каждую сторону на петлях планки я провязала по резинке, ну также резинка 2 на 2, также с двойной кромочной. Так, здесь я провязала 16 рядов. 16 рядов в эту сторону, 16 рядов в эту сторону. И затем соединила эти петли методом 3 спиц. Как по плечам я всегда соединяю. Здесь можно сшить, можно петля в петлю, это как хотите. Мне этот шов нравится, он получается аккуратный, поэтому я использовала именно его. И получилось у меня петли здесь 103, здесь 103, а здесь открытый край. Вот я провязала, соединила, и по этому открытому краю я добирала петли. Значит, вяжу так, начинаю от края правой полочки, провязываю ряд, дошла до вот этого открытого края и набрала, здесь получилось 16 рядов в каждую сторону, по 8 кромочных петель. Я 8 кромочных петель набрала по 12 петель, всего 24, 12 здесь, 12 здесь, 24 петли. Набирала из 2 кромочных 3 петли, то есть из одной кромочной 1 петлю, из второй кромочной 2 петли. Опять из одной кромочной 1 петлю, из второй кромочной 2 петли. И так добрала эти 24 петли и провязала 103 петли второй стороны. Все, это получилось у меня. Давайте вот так теперь перевернем. Единое полотно. Ну, я сейчас не могу разложить, так как у меня там пришиты пуговицы, но я думаю, понятно, да? Полочка, горловина, вторая полочка. И вот это все получилось общая спинка. И уже на всех этих петлях я продолжила вязать спинку сверху теперь вниз. Аналогично прибавлением по полочкам я стала делать убавление по спинке. Убавление делала в тех же самых рядах. Вот когда я соединила, это был первый ряд спинки, когда я соединила полочки и горловину набрала, это был первый ряд, и дальше изнаночный, второй и так далее. И точно так же в 7 ряду первое убавление, и затем в каждом 6 ряду 20 убавлений. Если здесь 20 прибавлений, здесь 20 убавлений. Так как это уже единое полотно, то я убавления делаю в начале ряда и в конце лицевого ряда. Убавляла тоже, просто провязывая перед 2 кромочными или в начале ряда после 2 кромочных, провязывая 2 петли вместе с наклоном в сторону кромочных. Так я провязала такое же количество рядов.
плюс 2 ряда. У меня получилось 128. Если по полочкам я вязала 126, здесь я провязала 128, потому что мне нужно было закончить по узору 2 лицевыми рядами. А у меня получалось, если 126, то я бы закончила тем рядом, где у нас изнаночные с лицевыми. Это мне так не хотелось сделать, поэтому я провязала 128 рядов и затем провязала также 6 рядов резинки 2 на 2 и петли закрыла протяжкой. Где лицевая вязала лицевую, протягивала через предыдущую. Где изнаночная вязала изнаночную, протягивала через предыдущую петлю. На этом вязание накидки было закончено. После этого я спрятала все кончики и постирала. Стирала я вручную, но отжимала в стиральной машине. То есть просто на сухой отжим поставила и сушила на горизонтальной поверхности. В размерах немножко изменилась, чуть в длину и чуть в ширину. Так, кстати, по длине я не сказала. Длина, я измерила длину от края, вот этого верхнего края, до нижнего края у меня получилось 62 сантиметра. До стирки было примерно 60. Ну, сантиметра 2 вытянулось вниз и сантиметра 2 вытянулось в ширину. Но оно даже не то, что вытянулось, а до стирки узор, он был более собранный. Вот так. После стирки узор расправился. За счет этого увеличилось. А так каких-то существенных изменений в размерах не произошло. И уже после стирки я пришила эти пуговицы. Если у вас остались какие-то вопросы, задавайте в комментариях. Я поясню, если я что-то или упустила, или непонятно рассказала. Но, как я говорю, это накидка очень просто вяжется. Связать можно ее абсолютно из любой пряжи, какая вам нравится. Можно как летнюю накидку связать из хлопка. Можно выбрать какой-то ажурный узор, например. Но я повторюсь, что узор нужно выбирать, например, ну вот есть же ажурные узоры в виде ромбов, да, их тоже можно вязать. Они будут выглядеть одинаково и при вязании снизу, и при вязании сверху будут выглядеть одинаково. Если, конечно, выбирать какой-то узор, который, ну, допустим, те же листики, тогда будет заметно эта разница. Но опять же, не каждый узор, даже если он отличается, не каждый узор испортит вот этот эффект. Ну, я думаю, вы поняли, о чем я говорю. Лучше, конечно, выбирать такие узоры, которые одинаково выглядят. На этом у меня все. Большое спасибо, что посмотрели. Я желаю вам вдохновения, приятного вязания и до новых встреч.